Ах, хочу я многое сказать, не знаю, с чего бы мне начать. Что ни говори, но слов не подобрать, с таким народом край бы поискать. Сегодня вечером я вас приглашаю в экопарк в городе Ташкенте. Я здесь тоже впервые. Приехали мы, правда, поздновато, но надеюсь, что-нибудь разглядим. Почти вкусная точка. Говорят, здесь много цветочков, интересных растений. Но сейчас, наверное, вряд ли мы что-то сумеем с вами разглядеть. Просто приятно прогуляться. И ароматы мне так нравятся, как сейчас в Ташкенте пахнет. Прям какое-то смешение всевозможных запахов. Шашлыка, цветущих яблонь, слива, наверное, уже цветет. В общем, красота. И здесь столько много больших магнолий. Я представляю, когда они цветут, что здесь творится. Просто сказка. Куда молодежь, куда идем? И вот такой вид с верхней точки. Друзья, мы продолжаем нашу прогулку по экопарку в городе Ташкент. Посмотрите на этих малышек. Все в цвету. А липы, какие же они сейчас красивые. Просто действительно, как девушки, распустившие свои длинные косы. Представляете, кому-то повезло жить с окнами вот на такую красоту. Выглядываешь в окошко с утра, и перед тобой такой парк с цветущими деревьями. В конце марта, поздним вечером, люди сидят на травке, просто отдыхают здесь, в экопарке. Смотрите, какая красота. Все дорожки подсвечены. Красивые растения. А когда все здесь зацветет, это будет вообще волшебство. Хорошо, хоть чуть-чуть мы с вами к нему прикоснулись. Габиончики вместо скамеек. Я говорю, Ташкент стал настолько современный, столько всяких интересных трендов здесь. Ой, ничего себе, здесь палатку разбили. Класс. Видите, машут нам. Красота. Привет, привет. Вот так. Видите, какие здесь доброжелательные, счастливые люди. Конечно, есть всякие, как и в любой стране мира. Но в большинстве своем это действительно очень гостеприимные, улыбчивые, добрые люди.
Привет. Просто идешь, а люди с тобой здороваются. Ой, куда-то, друзья, мы вышли. А здесь кафешка какая-то сказочная. Посмотрите, какая красота. Просто глаза разбегаются. Я не знаю, куда смотреть. Я люблю тебя, не хватает слов. Не могу я выразить мою к тебе любовь.